привет! И сегодня я расскажу о ветре. Ветер – это природная стихия, издавна привлекавшая внимание людей. У древних греков был бог ветра, которого звали Зефир. У славян бога ветра звали Стрибог. Люди не знали, почему и откуда берется ветер, а знали то, что сильный ветер может принести огромные разрушения. Считалось, что это гнев богов. Сегодня ученые с легкостью могут объяснить настоящие причины ветра. Давайте разберем основы причины появления ветра. Самая главная причина – разница в атмосферном давлении. Воздух движется с той зоны, где давление выше, в ту зону, где оно ниже. Это легко проверить с помощью ладоней. Если их быстро свести так, как будто сдавливаете воздух, то с обеих сторон рук можно почувствовать движение. Вторая причина появления ветров – разница температур. Очень часто ветры из экваториальных широт в полярные и в обратном направлении. Ветры имеют большое значение в формировании климата нашей планеты. Так возникают циклоны и антициклоны. В итоге в некоторых регионах может быть резкое похолодание или потепление, большое количество осадков или их отсутствие. Сегодня я рассказала, откуда берется ветер. Всем пока, подписывайтесь на мой канал.